В Грузии. Поет красиво очень. На Ваську похож. Спасибо, Спасибо, дорогой. Спасибо тебе за поддержку. Спасибо тебе за все, что ты делал. Спасибо тебе огромное. Похож на Васю. Только он такой очень культурный, хороший парень. Васин брат нет. Да, Арес. Он грузин. Живет в Тбилиси. Мы с ним познакомились. Утонченная версия у вас. Я вася, только интеллигентная. И брутальный. Интересно, Дарья слышит то, что мы говорим? О, мой земляк. Он русский понимает, да? Спасибо тебе, УКР огромное. Ребята, УКР, спасибо тебе. Ну, неудобно, блядь. Не знаю, что мне делать. Все красивее, не слушает. Ну слава. Ребятки, нажмите три лайка. Тоже изблизи. А кому надо, Мимур нет, ребята. Ой, конечно, мне бы хотелось. Ну, я не могу. Я... Раньше меня это бесило, конечно, что не хотелось, думалось, что вот я какой-то особенный, что со мной встретиться. Сейчас понимаю, что, наверное, я не особенный, поэтому надо успокоиться, не, накру... не накручивать себе бегудей. Укер, ну, знаешь, что я всегда рад с ним познакомиться, хоть что угодно, но если Ему не надо это, или там он как-то не хочет чего по какой-то причине. Но я, я в любом случае его люблю. Я всегда буду благодарна. Что ты смеешься, Ира? Это правда? Спасибо, Украи огромное. Боже, ну что ты делаешь, Укр? Ну це капец. Украй, спасибо. Мур нет, Я Как муха ЦЦ, блядь, перед Дарьесом сижу. И, блядь. Как муха ЦЦ сижу перед Дарьесом. Голос красивый, у Голос красивый. Ну, я слышал. Я слышал, ну... Сказав, что это не его, я поверю. Вообще, знаете, было бы интересно вот общаться и не знать, что это он. Вот это вообще было бы офигенно. Как-то вот общаться с таким человеком. Представьте, знаете, вот какой-то человек, ты с ним общаешься просто так. Его умиляет, да нет. Не знаю, он серьезный, мне кажется. Он с юмором, но серьезный, мне кажется. И э, вот было бы интересно общаться, представьте, не знать, что это он. Это вообще было. Мы же уже общались. Да думаю, что нет. А може той чорненький що за нас я не знаю. Так може вже заходив до квартири, таке може бути. Я думаю, що вряд ли, конечно. Ви романтик сама. Може це жінка? Ні, це мужчина. Це мужчина чуть меньше коняк а откуда я знаю я плавал в басейні, якийсь мужик подплывал Каже, вас иногда поддерживаю ну, я так гляну на него зыркну, а він женщина ну, то не, не укр укр другий да шикарным вкусом я салась с вкусом, с тактом, с вкусом, с креативом, с юмором, вот все в человеке. И вся вот команда его любит, вот все его любят, ребята. Ребята, у нас перчатка. Как мама? Нормально все, спасибо мамы. все любят его, да. Инна, спасибо. Все любят его. Мурнет, спасибо тебе большое. Очень mm -hmm. -oh. а Спасибо большое, спасибо огромное. Укр, спасибо. Мурнет, спасибо. Леся, спасибо. Всем огромное спасибо. Тайный Я, кажется, тоже начинаю любить вот <laughs> Да, мне нравится, что не замешан никаких. Алечка, привет что ни в каких разборках не наблюдается, да. Он не любит эту грязь, вот это все. Укр нам сундук поставил, ребята. Спасибо тебе, какие ты хороший, Укр. Привет, Калечка, привет, Ра. какие ты ты хороший, блядь. Поставил сундучок, чтобы было на сердечке, блядь, вот эти, на розы. О, блядь, Укр, спасибо. Укр, спасибо тебе от души, боже мой, ну сколько ты потратился ужас? Ну а так его не любить, блядь. Спасибо тебе от души за все, за все, укр. Спасибо, что есть такой человек. Он на крипте сидит. Такая хоть на трех криптах сидит, ребята. Я не знаю, на чем он сидит, но явно не на плохом. все его любят. Вот и в команде все любят. Вот как такое может быть? Сегодня украинцы получил. Красава, я тоже хочу. Сейчас на кресле. А я так и знал, что на кресле раз, развалился. В штанях. Таких легких, наверное. Туфли. Рубашка. Хорошая энергетика, да. Сидеть там парусе, блядь крутится, витражные окна сзади синевой отдают. Чего ничего не пишет? Он написал, что в кресле сидеть. Развалился. Ноги в сторону. А может закинуть так боком одну на другую так. А может и не. Укарукар вы супер. Он в теплой стране, не в Украине сейчас. У нас тепло сейчас в думаю, что в Украине. Сейчас на кресле кажется. <laughs> не, он не курит. Он не курит и не пьет, ребята. И татуировок у него нету. Это я знаю точно. Так или Акель Кравчук живет. Думаю, Иль Кравчуку дай бог на песни заработать, чтобы записать. Все знаешь. этот хороший парень вообще. Опять в парусе, блять. А сантиметр? Ой, Миша, ну что я так буду питать? Это не имеет значения. В работе, чем крести конечно. Цена имеет значение. Сантиметр Здесь про Павью да? Да, Эль Кравчук хорошо. Как интересно, все-таки узнать только. А вы знаете, а я вот, а мне не, не интересно в том смысле, что если человек сам этого не хочет, то я даже я даже бы, если бы и знал, вот э, я бы не стал не спрашивать, не интересоваться, я бы не стал бы. Даже если бы вот мне сказали вот он живет, вот там вот э, зайди посмотри там на какой-то аккаунт, вот это сто процентов. Ингрид, приветик, я бы не стал этого делать подглядывать за человеком я не хотел бы. И как бы выяснять там что-то. А что думает? Я мог бы частного детектива нанять. Частного детектива нанять, быстро вычислить. Нет, это детективы не вычислят, конечно. Даже если бы можно было, я никогда этого не стал делать. Даже если бы вот прям скинули, не стал бы. Принципиально. Потому что если человек сам не хочет, или там, ну вот, ему так хочется, я уважаю его желание. Поэтому идти против, не знаю, это некрасиво. Здравствуйте, Алексей Дудник. Вам не стыдно, не? Можно Надю найти, она все знаю. Это да не ценевинник. Легко вы поддаетесь, Алексей Дудник, на манипуляции. Легко вам казалось, можно управлять? Укер укрвен I was going up the stars I sell amen.